Все HDMI одинаковые. Слышал это? Обычно так говорят, пока не увидят разницу сами. Один кабель показывает идеально, другой — рябь, шум, обрывки звука. Проблема в конструкции. SCP — это не просто надпись. Это экран, металл, защита от помех. Картинка чистая, звук стабильный. И да, никакой лотереи. QR-код на упаковке. Приложение покажет, это оригинал. Ссылка в описании.